скажет нам Петруха, лишь удач тебе, братнуха, ни гвоздя, ни жезла на пути. Все, выезжаем на стоянку, еле выехал. Минут 10, наверное, раскачивал. Сколько время? 8:32 уже. И 19 число. Кострома, Кострома. Выезжаем с Костромы. Ну, это выезд с Костромы. Кострома вот справа. Позади. Так что же дальше будем ехать прямо так, пока никого нету. Давай, Макарон, пока никого. Никого, правильно. Кострома еще спит. Наелась сыра костромского вкусного и спит. -1 показывает. Не замерзло бы вот это все. Хотя непонятно, надо попробовать тормознуть. Ну а тем временем вам хорошего настроения, приятного просмотра. Ну и конечно, когда вы будете смотреть, в понедельник, наверное, или во вторник, хорошей рабочей недели. Ну а нам, как обычно, ветер без камней и гололеда, хотя гололед будет. От этого никуда не деться в ближайшие, наверное, пару месяцев. Жуть какая-то жутная. Вот представляете, тут шел снег, потом дождь, и вот это вот что превратилось, вот в такие слоище льда, а то и больше. Там на стоянке ехал вчера ночью, вообще такой ледник, мама не горюй просто. Так, а вот тут нам куда ехать, направо, налево? Куда ехать? Макрон быстро навигейшн включил. Наверное, направо все-таки. Что-то налево будем. Налево это в Кострому. Погнали, будет интересно. Завтрак, обед наконец-таки. Вот столько чуть-чуть борщам, говядина. Вот такое яйцо. Компот. 580 рублей. Еще и простоял час в очереди, автобус приехал. Ну хоть грязь летит каждую, я не знаю, секунду. Но зато не холодно. +1. Зато гололеда нету. И +1. Что за домик такой? -19 число. Время 2 часа дня уже. Что маловато как-то проехал с утра. 350 где-то. Хотя нормально по времени. Снега, видать, тут было дуром просто. Как в песне: а снег идет, а снег идет. Прям такими хлопьями. 0 градусов, лишь бы минус не было. То придется на коньках учиться ездить. Езда с препятствиями. Ямы, ребята, вообще. Вроде свежий асфальт смотришь, а уже ямы острючие. Дофига машин стоит, легковушек с колесами пробитыми. Прям катастрофа. Что тут произошло? Отвратительная дорога. Позорище. Оля. Ну какие. Вот как ее объезжать? По обочине одним колесом, по снегу. А еще западло, когда будет вот такая вот яма острючая. Ну вот такая. И будет сразу встречка. И равняемся прямо напротив ямы. Вот это вот жесть. И когда череда вот таких вот, то чуть ли не до полной остановки сбрасываешь.
А ночью опасненько тут ехать. Прям опасненько. Так что до ночи надо Киров пройти. Вот ля какая. Вот это дичаво. Ё-моё. Жуть жутная. А там что творится? Мегазум. Поехали по встречке. Коллега, притормози немножко, тут вообще очко полное. Спасибо. Обалдеть. Чудеса на виражах. Я так среди дождя, снега и грязных окон так и не понял, где Кировская область начиналась. Но зато вот такая стела буквище. Кировской области и Кирову привет, машем ручкой. Привет. Время 5:30, а ехать еще, мама, не горюй. За 3 дня надо с Москвы до Омска доехать. Ну что это за прикол такой? Вообще, я просто в офиге. Да. Вятка, Киров. Вятка, река Вятка здесь течет. А потому иногда вот прогноз погоды смотришь, Волго-Вятский район, это, наверное, они имеют в виду вот этот Волго-Вятский район. Ну, похоже. Так, нам направо. А тут череда позорищ таких. Пермь 524. Ну, 524. И я сегодня не поеду, это точно. Я уже 700. Или сколько там? 400, 500. Это 600. 5-го. 2 снежища тут нормально навалено. Ну, +1, и это хорошо. Главное, чтобы дорога, пусть будет она мокрая, но лишь бы она была не скользкая. Весна — это хорошо. Зеркала уже вообще ничего не видать. 524, Кострома. О, 670 проехал, да. Сейчас мне еще пилякать 330 как минимум. Всем привет, друзья! Как вы там? Отдохнули в воскресенье? Готовы приступить к началу рабочей недели? Молодцы! Мы все шпарим и шпарим. Дорожка вообще была позорная, позорище такая, ужас. От Костромы до Кирова просто вообще катастрофа полная. Без колес можно остаться. Вроде новый асфальт, да? А его уже нету. Просто он куда-то, видать, снег растаял. Сейчас же весна, он +1. И асфальт растаял такими ямами, что мама не горюй. Вот жуть какая-то. Ладно, всем хорошего настроения. Готовьтесь к рабочей неделе. Ну а кто ест, тому приятнейшего аппетита. Снег идет, а снег идет. Опять и очень сильно прет. Ну что, дальний? Нет, дальний не будет. Снега нормально, почти полметра у нас наскирдовано. Так, поворотик. И я вообще один еду. Где все? Непонятно. Бум! Это что за бинокль какой-то?
Везет меня Мистраль в дальнюю даль. Нормально, да? Гололедец, ребятушки. Еду же, все, колесики проскальзывают на горочку. Так что надо тормозить аккуратно. И рулем не крутить. А вот оно и утро. Без 10:09 и 20 число. И вот столько снежища, прям вообще. Кафе, стоянка дорожная. Постояли, покушали, поспали, и это хорошо. И то я бы спал, меня тип разбудил. Ты говорит, что проспал? Который сзади стоящий. Говорил, 7 поедешь. Я говорю, ага, говорил, но не поехал. Спал вообще так крепко. Первые 1000 очень сложно даются как-то. Так что ко второй надо привыкать. Погнали, будет интересно. Вам хорошее настроение, приятного просмотра. Нам, как обычно, да куда? Ну вот это гололед. Вчера был просто гололед. Даже по прямой, да, и она такая вся. А в горку еле заезжал. Фух, что сейчас будет, не знаю. Но снег валит и валит. Вот оно и утро. Та-дэй! Нормально. Амутинск. Выехал со стояночки. -2, снежище. Вчера еле заехал. Еле доехал, точнее. Такой гололед был. Мама, не говорю. Вот этот дождь, что был, он весь нафиг замерз. И последние 50 километров просто, я не знаю, там, как на коньках. Да и докатывался просто уже. Ну, вид, конечно, вот так вот прикольный. Снега навалило, плюс он еще идет. И это хорошо. А, время вот тогда. 20-е. 8:54. Сегодня планы грандиозные. Рубен опять. Рубен. Нужен Рубен. Так. Позорный такой переездик. Опа. Фига. Ого, как мотнуло. Ё-моё. Да, помотыляла на переезде, так помотыляла. Доброе утро, страна. Хорошего вам настроения. Позитивного рабочего дня. Ну и, естественно, настроя на всю неделю трудовую. Как вы там? Поспали? Все нормально? Покушали? Ну, кто-то уже, наверное, и ужинает. А кто-то и обедает. А у кого-то еще и завтрак. А я бы еще и спал бы. Пару часов как минимум. Жесть. Разбудили меня. Говорит, что ты, говорит, не выезжаешь? Я смотрю на него и не пойму, куда я должен ехать. Ну, сказал в 7. И что вы думаете, поехал в 7? Конечно, поехал, да. 8:30. Ну, ничего страшного. Снежище. И вот такая вот стела. Пермский край. Привет, привет, Пермский край. И плюс 2 часа времени сразу у нас добавляется. Соответственно, Кировской области. Пока-пока. Вот так собрали и положили в копилку времени. 2 часа с Москвой и домашним регионом. А за бортом снежная такая красота, да? Вот еще бы дорога была бы сухая. Было бы вообще шикарно. Вот еще одна стела, которая нам говорит, что это Пермский край. Крон, ты же сказал, что ты готов. Ты же сказал, что ты готов. Ля, на щетку. Разобралась, смотри. Ё-моё.
С корректором тоже фар что-то случилось. Одна вниз светит, другая в облака. Это вчера еще. Что так труханула на кочках и стала бум сразу такая. Но она управляется корректором. То есть она вообще еще выше начинает светить. Когда вниз опускаешь, она долбит туда. Одна вот туда, другая туда. А если их все поднимаешь, одна, ну, как обычно, светит вверх, а другая вообще самолеты освещает. Обалдеть. Ты чё? Это только Урал начался. Четко. Чё с тобой, бедолага? Вот это жесть. Не, он-то готов. Ребята его сделали наши. Печка вообще сейчас кайф. 23 градуса. Всего лишь один оборот. Ножкам тепло. Автономочка вообще шелестит. Почистили ее, сняли. Все ништяк. А вот что там с фарами случилось? Надо будет, ну, к вечеру где-нибудь встать, разобрать фару, посмотреть. Может, там корректор слетел. Или еще что-нибудь. Или попробовать ее опустить уже отверткой. И вот эту вот дрянь сделать. Ну что это? Это вообще 3500 одна щетка стоит, Bosch. И гроша ломаного бы не дал. Они уже через неделю начинают тереть фигово. О, реку переезжаем. Река Кама, по-моему. Подзамерзла. Ой, Макрон. А это еще не Сибирь. Что-то я погорячился с рынком Золотой Петушок. По-моему, это не здесь. Это в Пензе или в Перми? Непонятно. Что я тут сейчас? Мясо хотел. Казан, кебаб. Ага. Поехали. По-моему, это не тут. Эх, надо останавливаться. Делать, чинить щетку эту. Она сейчас замерзла. Поставил чайник, чтобы ее окатить кипяточком. А еще, конечно, бы заехать купить этот силиконовую смазку. После того, как ее соберу обратно, силиконом обработать. Зато у меня есть сочный турецкий мандарин, который полежал недельку и стал сладкий. Обалденный. Просто взрыв сока. Сочный взрыв. Знаете, как Юпи или что там реклама была. Взрыв вкуса. Холодненький. Непередаваемые ощущения, ребятушки. Обалдеть. Мандариновый сок. Боже мой. Что с этой щеткой? Кошмар какой-то. Не могу стать негде. Сугробы вот такие по полметра. Уже чайник скоро остынет. Чтобы полить ее ото льда, просушить вот этой воздуходуйкой и починить. И обратно вставить. А вообще у меня такое ощущение, как будто мне их подменили. Потому что у меня щетки терли практически в идеале. Они у меня вечно обработанные силиконом. А эти вообще, вот это вообще трет вот так вот. Такой полосой фиг видишь, как в бункере сидишь. Фух, все, мандаринок у меня больше нету. Яблок вкусных нету. Осталась невкусная колбаса, типа ливерная. Жесть, такой вкус у нее. Ливерная колбаса, там из кожи всякой фигни сделанная. Все, тормознул где-то, видать, по СГАИ больше. Все, снимаем вот эту вот дрянь. Моем ее кипяточком ото льда. И чиним, запихиваем все. И плоскогубцами зажимаем какой-нибудь из концов. О, еще какая-то санкция.
Еще какая-то санкция только что ввелась. Ограничение функциональности. Ну, это датчик скорости мозг компасирует. Но пока еще скорость работает. Так уже 2 года. Что мы имеем? Щетку я уже ото льда кипяточком из чайника промыл. Почистил. Руки все равно грязные. Полностью достаем сейчас вот эту. И заново продеваем вот в эти вот штукенции. И будет все вот так. Только надо ее будет зажать. Она вот эту, наверное, зажмем потом пласками. Все, погнали. 5 минут делов, все стоит. Здесь зажимать нельзя. Должна зажата быть только вот с этого конца. А здесь она должна свободно ходить, потому что щетка, естественно, аж вот ходит по лозе. Вот так вот. Ну, надеюсь, теперь не выскочит. Ну, выскочит, еще раз поправим. Тут свободный ход у нее должен быть. Видите? Вот так вот. Она когда прижимает. Жалко, силикона нет. Я бы сейчас обработал силиконом. Обычно я свои щетки подписываю. Ну, вот это, наверное, в этот раз не подписал. Ну, фиг его знает, подменили, не подменили. Не знаю, но щетки уже надо новые. Все, пошли ставить. А то она заскучала без своей. А что, я сейчас еще спиртиком протер саму резинку. И все. Спиртик отлаживаем. Погнали ставить. Руки стирать. И ехать дальше. Чуть стемнеет, и лампочку попробую фару раскрутить. Посмотреть, может... Она на корректоре висит. Корректор ее крутит, но вообще вот туда. В облаках. Она, видать, просто проскочила там. Не знаю, будем посмотреть. Проверяем. По-моему, эту щетку надо сюда поставить. Что-то она терит, стало лучше. Ну, главное, что тут все нормально. Вот эту надо теперь засиликонить. Силикон купить. Погнали. Вот эта дрянь трет. Ля, вообще ничего не... И как вот это. Аж скрипит. Че, пойдешь на это место? Мне кажется, все дело в спирте животворящем. Резиночку протер. Ну, плюс из чайничка окатил, убрал лед лишний, получается. Но это все не ладно. Че, гололед, едем, он по прямой, чуть газа даешь, ее начинает пробуксовывать. Давай, макрончик, небольшая горка. Кстати, мы уже в Уральских якобы горах. Ну, Уральские горы там справа, а тут Уральские холмы. То есть не через горы мы пошли. Ну, если по карте смотреть, да, мы уже где-то между Уфой и Челябинском. Только тут уже до Иката 200 осталось. 55. Какая-то жуть жутная. Или что здесь? Что-то у него у газельки с задним колесом. Один лежит, отдыхает. О, кто-то по рации говорил, кто-то лежит, отдыхает. А вот она, жуткая тема. Кто-то прилег. Офигеть. Офигеть. Ну вот она, шестереночка Свердловской области. Привет, привет, Свердловская область. И Пермскому краю пока-пока. Дорога скользоченная, ребятишки. Вот видите, вот одна фара здесь светит. Я ее опустил в самый низ. А вторую где-то вот там надо искать. Или нет. Ну, короче, не знаю. Вторая куда-то делась. Я ее вообще что-то от нее свет не вижу. Хотя что-то светит, что-то нет. Невозможно терпеть. Ля, после ремонта. Так на нее и снег не липнет. Это вся во льду, нифига не трет. Я уже вот так вот наклоняюсь вот в эту дырку смотреть. Что это такое? Хотя это вот просто вода. Вот видите? Она ее елозит. Пойду снимать. Сейчас ее обдам кипятком. Ну и все. И протру также спиртом. Не знаю, может полегчает. Так, лайфхак номер 2.
Поменял, значит, щетки местами. Эту туда поставил, а эту взял. Что я сделал? Вскипятил чайник и прям крутым кипятком ее обдал по резинке, чтобы резиночка стала мягкая. Вон она вроде как мягкая. Сейчас я ее насухо вытру. И также по резинке пройдусь. Ну это, блин, выглядит получше, чем та. Это прям такая, как живая. И вот сама вот эта вот железка все живое. Она ж не выпадала, это та выпадала. Вот. И пройдусь ее также спиртиком. Поможет или нет? Но я ее поставлю сейчас сюда. Вообще я проверю, где лучше, какая щетка будет тереть. Ну, потому что это вообще, я еду, это трет сторона вообще идеально просто. А там я сижу как в бункере и вообще ничего не вижу. Что за прикол? Фару я нашел, куда светит. Она светит чуть дальше, метров так 20. Вот. Ну все, глянь, она даже сгинается, это получше щетка. Ну поэтому я ее туда и поставил. Она раньше здесь стояла. А там мне она там навернулась. Вот. Все сухенько, чистенько. Где спиртяга? Спиртяга! Спиртяга, вот он. 70 с лишним градусов. Просто в тряпочку так обмакиваем прям хорошо, не жалея спирта. И вот так вот по резинке прям. Во, чтоб она... Вот сколько грязи с нее. Хоть четко я только что помыл. Все равно грязь. Еще, наверное, спирта не жалея. Хотя спирт на вес золота. Вот этот пузырек, что-то таких денег какие-то космические стоит. Люди, видать, прохавали, когда он был дешевый. В аптеках вот такой продают, антисептический. И начали бухарики покупать его. Потом и на него цену подняли. Теперь он больше сотки стоит. Вот этот флакончик 100 миллилитров. Все делаю то же самое, как сделал с той щеткой. Почистил, кипятком просушил, спиртом отдал, пошел ставить и смотреть. Вообще огонь. Ну вот эта щетка оттуда, а вот эта, которая не терла отсюда, все опять заработало. Вот что спирт животворящий делает. Погнали смотреть. Фары, что там у нас светят? Нет? Светят. Все хорошо. Ну правая светит. Левая вот мы видим, да, на все опущено. Вот она. А правая светит вот где вот этот, вот он. Где вот этот столб. Метров сколько, 50. Но лучи не совпадают, поэтому вот здесь как темнота. Но в темноте, короче, ее видно. А вот здесь совпадает, и поэтому ярко. Все. Он же вас достал, да, с этими щетками. Ну, лайфхак наполовину сработал, ребятушки. Вот эта щетка, вот она, которую я сам починил, естественно. И оттуда трет вообще классно. Ну, вот это вот нифига. Видать, от щетки зависит. Которую я не чинил, которую с водительской. Вот она оставляет кучу, видите. Елозит. Ну, это рукотворная прям вообще красава. Все, больше про щетки вам не расскажу. По фарам и так сойдет. Ну, одна светит здесь, другая метров на 60. Нормально. Да пока нормально. Пока вот такая погода. Просто я не хочу ее открывать, чтобы туда меньше попало вот это снег, дождь и так далее. Как прекратится погодные условия, тогда крышечку открою, посмотрю, что там. Может, она слетела с крепления линза или еще что-нибудь. Непонятно. А пока ништяк. Знаю, почему все время маршрут прокладывается через северный обход Екатеринбурга. Хотя по южному дорога вроде пошире. Справа у нас Екатеринбург. Привет, привет, Екатеринбург. А это Крафт. Складской комплекс. Мостик через трассу. Вот сюда Екатеринбург. Все. Пока-пока.
Странный, конечно, разворот. Я думал, мы как-то там по бабочке, по клеверу, по шмиверу. Интересный случай. Что? В ногах, правда, нет, в колесах тем более. 750 проехал. Заезжаем на стояночку. Если места будут, конечно. Я помню, мы тогда с вами тыкались, мест не было и уехали куда-то сюда, под Тюмень. Ну, что было летом, а сейчас зима. Неизвестно, что там с дорогой. Сжимаем вот так кулачки, вот так вот, чтобы были места на стоянке. Да ну когда она будет? Уже 400 метров. Так. Она полная. Вот они, машины уже стоят. Давай-ка включим поворотик. Газелист мое место займет, смотри. Да шучу, у него свое место. Но, думаю, приткнуться, в принципе, можно куда-нибудь. Допустим, рядом с вот этим стать. Так, сейчас будем посмотреть. Где-то у нас парковщик. А, и вот там есть место возле монтажки. Колесо не стоит. Как он мне тогда... Я тогда ломанулся. Что, не видишь, колесо стоит, значит, занято. Я, ну, фиг его знать. Ну, что ты его положил, это колесо. Да, идет. Все, стали на стоянку. Да, если это тарахтеть так будет, ну сказали, он уедет. Закрываем окошко. Ну что, встал на стоянку. Недалеко от Екатеринбурга отъехал, километров 15. Так что не знаю, что наснимал. Все, спасибо, что посмотрели этот ролик, предыдущие ролики. Не забываем лайк, подписка. Всем всего хорошего, всем пока-пока.